дорогие девушки. 8 марта – Международный женский день. День торжества. день радости и красоты. На всей земле он дарит женщинам свои улыбки и цветы. Все в руках человека, а человек в руках женщины. Девушку можно познать, но невозможно предсказать. Женщины умирают постоянно по мужчин. Потому что вечно опаздывают. Чтобы заставить женщину замолчать, нужно просто спросить, о чем она думает. Женщины такие трогательные существа. Так бы трогал и трогал. Женская логика, во-первых, не права, а во-вторых, уже положила. По-прежнему непобедима. Если девушка сердится, значит она не только не права, но и понимает это. Извините, что мы говорим, когда вы не Некрасивых девушек не бывает. Девушка слабая, защитное существо, от которого невозможно спасти. Ну а если серьезно, все, что в жизни звучит красиво, мы хотим пожелать вам. Чтоб любовь никогда не кончалась. Беда и печать на пути не встречалась. Огромного счастья. Отличных друзей. Здоровья. Успехов. И солнечных дней. С праздником, дорогие девчата.